Я говорю, поздравляю с сегодняшней победой. Скажите, пожалуйста, что случилось в конце первого тайма? Вы пропустили гол совершенно необязательно. И потом включились все-таки после перерыва. Что это было и как вам удалось в перерыве перенастроить футболистов? Они снова включились, забили голы. Может, где-то повезло, соперник не забил, но тем не менее победа получилась волевой, хорошей. Ну, если начать по порядку, то в первом тайме, я думаю, было очевидно, да, мы парировали полностью. В принципе, не забили свои там, ну, я считаю, 4-5 моментов, 100%, ну, не 100%, процентов, 60 на 70, ну, были 100% моменты, не забили. Во втором тайме, да, чуть слабинку дали, там, два выхода один в один вратарь выручил. В принципе, ну а потом реализовали свои моменты. Ну, я считаю, что команда Арус, в принципе, она ну, довольно таки перспективная да они там только начали играть на область там на город в принципе пацаны молодые все бегущие мы тоже новичок в принципе ну а новые ну, с аргусом в этом похожи на город только начали да, играть да. И, у, и у них и у вас есть амбиции есть задачи да ну, в принципе ну так я считаю что счет по игре в принципе ну следующая игра все покажет и еще хотелось бы заметить ну игра просто в полпятого Якобы жара бешеная. И, пацаны, чуть подустали. Ну, вот так, да, ну, думаю, было два вот да. да, ну и по традиции, судь, судьям какие оценки поставили? Пятерки, в принципе, там только. Да, то есть, не, не, ну на поле и со стороны соперников, и со стороны ваших футболистов немножко там звучали крики в их стороны, не, да, но это я так да. понимаю, чистые эмоции. Да да, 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 да. В принципе, я думаю, пятерки всем поставим. Только там один момент было, там не игры, не свист, но во втором тайме. Когда mm. там ну, опасно было, в принципе, там вратарь хорошо выручил. А так, в принципе, все нормально. В прошлой игре, да, тоже там был момент, если помните, с ней игры с вашей Руховицей. В принципе, чистый, чистый выход один в один. Да, ну вы, наверное, видели видео. Да, да. могли бы 2-1, то есть, ой, 2-0, и игра по-другому сложилась. Он свистнул, и проиграли 2-1. А так, я думаю, что все будет у нас хорошо. Есть куда стремиться. уезжает кстати, хотел бы заметить, уезжает у нас ключевой игрок, Рамиз Уезжает mm. на чемпионат Европы. По футзалу на чемпионат мира ну приедет через три месяца сейчас будем тоже искать новых пацанов в принципе я думаю у нас есть там пару пару прикирок то есть еще усилимся надеюсь так все нормально спасибо